Маргарита Алигер, «Березовая роща». Осыпаются листья, в которых затаился и жил для меня еле слышный, немолкнущий шорох отгремевшего майского дня. Эти самые листья весною, недоверчивым, вкрадчивым днем, содрогнуло короткой волною, опалило внезапным огнем. И раскаты горячего грома задержались в прохладной листве. Я с тех пор в этой роще, как дома, мы в глубоком и крепком родстве. Я дымком не осевшим дышала, прислоняясь к душистым стволам, и она мне ни в чем не мешала, все делила со мной пополам. Утешала меня, как умела, птичьи споры со мною вела, умудренно и мерно шумела, зеленела, ветвилась, росла. Угощала меня земляникой, приводила мне в ноги ручей, и от этой заботы великой я сдалась и поверила ей. Был так верен и так бескорыстен наш немой, безусловный союз. Осыпаются тихие листья, мокнет роща, а я остаюсь. Сокрушительным ветром подуло, гром умолк и развеялся дым. Что ж ты, роща, меня обманула? Грош цена утешением твоим. Раздаются упреки глухие, наступление осени, Влад. Осыпаются листья сухие, но стволы нерушимо стоят. И шумит непреклонно и грозно их прямая и голая суть. Невозвратно, напрасно и поздно молодую листву позабудь. Укрываться от правды пустое, будь ясна, как осенняя тишь, и решай, облетишь ли с листвою или твердо, как мы, устоишь. Нам лукавый обман ненавистен, утешения ничтожно малы. Облетают последние листья, но стоят нерушимо стволы. Маргарита Алигер, «Грибы». Лес расписный, скупой позолотой, весела и бесстрашна душа, увлеченная странной заботой, существующая не спеша. Синева меж березами брежет, и тропинка бежит далеко. Набирай хоть ведро сыроежек, не хочу, это слишком легко. Лучше пусть ошибусь я с отвычки, прошлогодний завидя листок. Лучше пусть я приму за лисички золотого цветка лепесток. Не боюсь я такой незадачи, он все ближе, решительный час. Никакие уловки не спрячут от моих безошибочных глаз. Тех чудесных, заветных, желанных, тех единственных, лучших моих, в немудренных и милых обманах превращений чудесных лесных, я хмелею от счастья, как будто над мучительной трудной строкой. И тогда наступает минута, тишиной оглушая такой, будто нет ни обид, ни сомнений, все загадки земли решены. И тогда, преклонивши колени на пороге лесной тишины, ощутив, как щемяще иного, как доверчиво хочется жить, белый гриб, как последнее слово, задыхаясь от счастья открыть. Маргарита Алигер, «Да и нет». Если было б мне теперь 18 лет, я охотнее всего отвечала б «нет». Если было б мне теперь года 22, я охотнее всего отвечала «да». Но для прожитых годов, пережитых лет, мало этих малых слов, этих «да» и «нет». Мою душу рассказать им не по плечу, не расспрашивай меня, если я молчу. Маргарита Алигер, «Двое». Опять они поссорились в трамвае, не сдерживаясь, не стыдясь чужих, но зависти невольно не скрывая, взволнованно глядела я на них. Они не знают, как они счастливы, и слава Богу, ни к чему им знать. Подумать только, рядом, оба живы, и можно все исправить и понять. Маргарита Алигер, «Друг». Улицей летает неохотно мартовский усталый тихий снег. Наши двери притворяет плотно, в наши сени входит человек. Тишину движением нарушив, он проходит, слышный и больной. Это только маленькие души могут жить одной своей душой. Настоящим людям нужно много. Сапоги разбитые в пыли,
Хочет он пройти по всем дорогам, где его товарищи прошли, всем тревогам выходить навстречу, уставать, по первым приходить, и у всех ключей, ручьев и речек, пригоршней живую воду пить. Вот сосна качается сквозная, вот цветы не сеяны растут. Он живет на свете, узнавая, как его товарищи живут, чтобы даже среди ночи темной чувствовать шаги и плечи их. Я отныне требую огромной дружбы от товарищей моих, чтобы все и радости, и горе ничего от дружбы не скрывать, чтобы дружба сделалась, как море, научилась небо отражать. Мне не надо дружбы понемножку раздаваться, разменяться. Нет. Если море зачерпнуть в ладошку, даже море потеряет свет. Я узнаю друга. Мне не надо никаких признаний, ни слов. Мартовским последним снегопадом человеку плечи занесло. Мы прислушаемся и услышим, как лопаты зазвенят по крышам, как она гремит по водостокам, стаявшая сильная вода. Я отныне требую высокой, неделимой дружбы навсегда. Маргарита Алигер. Летний день заметно убывает. Летний день заметно убывает, августовский ветер губы сушит. Мелких чувств на свете не бывает, мелкими бывают только души. Даже ревность может стать великой, если прикоснется к ней Отелло. А любви, глазастой, многоликой, нужно, чтобы сердце пламенело, чтобы была она желанной ношей, непосильной для душонок хилых. Что мне делать, человек хороший, если я жалеть тебя не в силах? Ты хитришь, меня же утешая, притворяясь хуже и моложе. Дескать, мол, твоя любовь большая, а моя поменьше, ну и что же? Мне не надо маленькой любви, лучше уж пускай большое лихо. Лето покидает Подмосковье, на минуту в мире стало тихо. Маргарита Алигер. На восходе солнца. Первый шорох, первый голос, первого дрозда вспыхнула и откололась поздняя звезда. Все зарделось, задрожало, расцвело у нас, а в Америке, пожалуй, сумерки сейчас. Но, клубясь по всей Европе, отступает ночь. Новый день зарю торопит, ждать ему не вмочь. Мы с тобой стоим у входа завтрашнего дня. Ощущение восхода молодит меня. Так на том и благодарствуй, ранняя заря, утреннее государство, родина моя.